Что ж, давайте посмотрим, что тут в местном супермаркете. Привет. Я знаю, что сейчас за такие слова можно получить по голове, но мне уже все равно. Я тут в России. Не по рассказам, не в интернете, а ногами. И у меня появилось одно ощущение. Нас реально приучили бояться русских и русскоговорящих людей. Как будто они какие-то не такие и живут они в другом мире. Как будто базовых вещей у них тут нет. А в реальности нам это обычные люди. Мне там никто не грубил, никто не угрожал, никто не смотрел на меня как на врага. Политики всегда хотят, чтобы мы ненавидели друг друга. И мне хочется сказать простую вещь. Хватит. Мы обычные люди. Привет! Сегодня будет история иностранца, который приехал в Россию и потерял дар речи. Не от ужаса, а от разрыва шаблонов. Страна, которую на Западе рисуют страшной и закрытой, оказалась совсем другой. Это личный опыт настоящего иностранца без политики и фильтров пропаганды. Подписывайся, а я начну зачитывать историю. Меня зовут Майк. Я из США, уже полгода живу в России. И нет, ни в Москве и ни в Петербурге. Я выбрал Владивосток. Каждый раз, когда я это говорю, люди делают паузу. Даже здесь, в России. А в Штатах вообще смотрели как на сумасшедшего. Ты в Россию? Да. Куда? Во Владивосток. Это где вообще? И вот эта реакция, она была всегда. Край света. Зачем тебе это? Там же ничего нет. Я и сам раньше думал примерно так же. Если честно, Россия в моей голове долгое время существовала в виде новостей, заголовков и каких-то мутных картинок. Холодно, серо, напряженно. Я не был фанатом этой темы. Мне просто было все равно. Я вообще сюда попал случайно. Был в Азии, путешествовал, работал удаленно. Владивосток оказался по пути. Реально. Посмотрел билеты, подумал, ладно, заеду на пару недель, гляну, что там. Ну и вот, прошло полгода. Когда я сказал друзьям, что остаюсь, мне писали: «Ты серьезно? В России? Да еще так далеко». А я сам толком не мог объяснить, почему. Просто что-то зацепило. Первый момент, который меня реально ударил по голове, был масштаб. Я уже был в России, но когда я осознал, где именно я нахожусь, стало странно. Из Москвы сюда лететь 8 часов. 8. Это как перелететь половину Штатов. А если поездом, почти неделя. Ты реально едешь через всю страну. И разница во времени – 7 часовых поясов. Ты звонишь друзьям, у тебя утро, у них ночь. У тебя вечер, у них только обед. Иногда кажется, что ты не в одной стране, а где-то вообще в другом мире. И вот тут у меня впервые появилась мысль, которая меня не отпускает до сих пор. На Западе мы вообще не понимаем, что такое Россия по размеру. Мы думаем, что это как Германия, Франция или Италия. Одна страна, одна логика. А Россия – это не так. Это не страна, это пространство. Это куча разных миров, растянутых на тысячи километров. И Владивосток – это не окраина. Это просто другой конец этой вселенной. И чем дольше я здесь, тем больше понимаю. Мы там, у себя, вообще не представляем, о чем говорим, когда обсуждаем Россию. Чем дольше я жил во Владивостоке, тем сильнее меня начинало злить одно простое ощущение. Не город, не люди, а мысль в голове. Почему про это вообще никто не говорит? Если ты в Америке или Европе и слышишь слово «Россия», в голове сразу одна картинка. Москва, серость, зима, политика, иногда еще снег по колено и какие-то мрачные люди в пальто. Все, на этом воображение заканчивается. А потом ты выходишь утром во Владивостоке, и перед тобой море. Реальное, большое, воздух соленый, бухты, сопки, зелень вокруг. Корабли стоят в порту, чайки орут, ветер с воды, и ты стоишь и думаешь: подождите, а это вообще точно Россия? Меня это начало реально раздражать. Не город, а то, что на Западе про него будто специально молчат. Как будто этой части страны просто не существует. Все сводят к одной картинке, одной теме, одной точке на карте. Я сам был таким же, я честно признаюсь. Я тоже думал, что Россия – это примерно одно и то же везде. А тут я живу полгода в городе у моря и понимаю, что мы вообще не знаем, о чем говорим. Чтобы хоть как-то самому разобраться, я начал читать про Владивосток. Не углубляться, а просто, как появился «Зачем вообще здесь город?».
Оказалось, его основали в 1860-м. Не как курорт и не как красивое место, а как форпост. Закрепиться. Показать, что эта территория теперь Россия. Тогда тут была тайга. Реальная. Густая. С дикими зверями. С тиграми. И вот оттуда все эти странные названия, которые ты сначала даже не замечаешь. Тигровая сопка. Орлиное гнездо. Я сначала думал, что это просто поэтично, а потом понял, это вообще-то про реальность того времени. И чем больше я тут живу, тем сильнее чувствую, это город настоящего края. Не показного, не туристического. Он вырос не для красоты, а потому что надо было выживать, держаться, строить. И, наверное, именно поэтому Владивосток такой. Суровый, но живой. Неприлизанный, но честный. И вот это на Западе вообще никто не видит. А жаль. Я когда начал читать про Владивосток, у меня еще одна штука в голове щелкнула. Оказалось, что почти весь советский период город был закрытым, то есть иностранцам сюда вообще нельзя. А своим тоже не так просто. Нужны были пропуска, разрешения, вся эта история. И тут я такой, вот почему в Америке про Владивосток никто не знает. Потому что его реально долго прятали. Не в смысле секрет на карте, а просто. Туда нельзя было попасть, нельзя было спокойно приехать, погулять, посмотреть. Поэтому он у нас как будто не существовал. Москва, да, Ленинград, да, а Владивосток как будто где-то за туманом. И еще есть деталь, которая меня прям зацепила, потому что звучит как кино. В городе, который был закрытым, в 1974 проходила встреча Форда и Брежнева. Президент США и глава СССР именно тут. Я, когда это прочитал, я подумал, серьезно, вот в этом городе на краю страны? И да, именно здесь. Для меня это такая странная штука. Вроде город закрыт, но при этом тут происходят исторические встречи такого уровня. Это прям добавляет ощущение, что у Владивостока всегда была какая-то скрытая жизнь. А потом ты просто выходишь на улицу, и география добивает окончательно. Владивосток стоит на полуострове. Вокруг море, бухты, заливы, вода почти везде, и город весь на сопках. Тут нет ровно, тут все вверх-вниз. Ты идешь в магазин, и это как маленькая тренировка. Ты поднимаешься домой, и у тебя реально ноги забиваются, если не привык. Улицы петляют, дома стоят на склонах, как террасы. Иногда смотришь и не понимаешь, как вообще там построили этот дом и почему он не съехал вниз. Но выглядит это круто. И вот тут у меня снова срабатывает сравнение с Западом. У нас города обычно либо ровные, либо сделаны так, чтобы тебе было удобно. Чтобы ты не думал, куда идешь, где спуск, где подъем. Все сглажено, а здесь неудобно, честно, но красиво так, что ты иногда идешь и ловишь себя на мысли «я как будто в кино», потому что поворачиваешь за угол, и вдруг море, или мост, или бухта внизу, корабли, огни, и ты понимаешь, что такой картинки у тебя дома просто нет. И самое смешное, я приехал сюда по пути, а теперь хожу по этим сопкам и думаю, как вообще можно было про это не знать. Еще одна вещь, которая меня здесь каждый раз цепляет, это мосты. Звучит странно, но именно они очень многое говорят про город. Есть мост на Русский остров и мост через Золотой Рог. И это не просто построили дорогу. Они огромные, настоящие. Ты едешь по мосту, под тобой вода, корабли, порт, сопки, и ты физически чувствуешь масштаб. Это не декорация. Это сделано, чтобы город жил. Я помню, как у нас на Западе любят рассказывать, что в России все старое, разваливается, ничего не строится, а я каждый день хожу и вижу эти мосты. Современные, мощные, работающие. И у меня в голове снова возникает это чувство несостыковки. Нам там рассказывают одно, а я тут вижу другое. Спокойно, без пафоса, просто нормальная современная инфраструктура. Когда я узнал, что мост на Русский остров
изображен на 2000-й банкноте, я даже улыбнулся. Типа да, логично, для страны это символ. Связать остров с городом, сделать его доступным, открыть пространство – это вообще не та Россия, которую показывают в новостях. А если отойти от мостов и просто посмотреть вокруг, становится понятно, что Владивосток – это портовый город до костей. Тут все крутится вокруг моря. Порты, судоремонт, рыба, контейнеры, логистика. Корабли приходят и уходят постоянно. Город реально работает, даже когда ты просто идешь по набережной. И еще есть это странное ощущение конца пути. Транссибирская железная дорога заканчивается здесь. Ты смотришь на поезда, на порт, на море. И понимаешь, дальше только вода. Ты в конце огромной дороги через всю страну. Я был в портовых городах на Западе. В больших, красивых, ухоженных. И по духу Владивосток им не уступает. Он просто другой. Менее глянцевый, без витрины для туристов. Более честный, более рабочий. И честно, именно это меня в нем и зацепило. Когда я начал больше гулять по центру Владивостока, у меня появилось очень странное ощущение. Как будто я попал не просто в город, а в место, где люди реально живут. Они просто выполняют функции. Центр здесь очень теплый. Старые дома, еще дореволюционные какие-то раннесоветские здания, все немного неровное, не идеальное, но живое. Кафе, бары, маленькие рестораны, музеи, набережная. Ты идешь, и постоянно кто-то сидит, разговаривает, смеется, курит, просто живет. И самое важное, тут нет ощущения делового центра. Нет этого чувства, что город создан только для работы, пробок и денег. Здесь центр – это район, соседский. Ты можешь зайти в одно и то же место несколько раз, и тебя начинают узнавать. Не как клиента, а как человека. На Западе я этого давно не чувствовал. Там все слишком правильно, все отрегулировано. Красиво, удобно, но стерильно. Ты как будто все время находишься внутри системы, которая не допускает хаоса. А без хаоса нет характера. А здесь характер есть. Где-то шумно, где-то криво, где-то старо. Но именно из-за этого ты чувствуешь город, а не схему. И вот тут мне снова вспомнилась Москва. Я был там много раз. И каждый раз у меня было ощущение давления. Огромный город, плотный, тяжелый, люди, машины, здания. Все давит. Ты все время внутри потока. Даже когда отдыхаешь, ты все равно в напряжении. Владивосток другой. Тут легче дышать. Реально. Море, ветер, зелень, сопки. Ты можешь пройти пару улиц, и вдруг тишина. Или выйти на точку с видом и просто стоять. Никто тебя не толкает, не несет. Я сравнивал это с западными мегаполисами. Лос-Анджелес, Лондон. Там ты всегда внутри шума. Даже когда вроде спокойно, фон все равно давит. Здесь же ты можешь найти место, где ты один. Просто один. И это не роскошь, а обычное состояние. И в какой-то момент я понял, что мне именно этого и не хватало. Ни комфорта, ни сервисов, ни качества жизни из отчетов, а ощущение пространства, того, что город не сжимает тебя со всех сторон, а дает место быть собой. Есть один момент во Владивостоке, который я вообще не ожидал. Это вечера и рассветы. Звучит банально, но именно они меня здесь замедлили. Ночью город становится другим. Ты выходишь куда-нибудь повыше, смотришь на бухту. И там огни. Порт живет своей жизнью. Корабли стоят у причалов, светятся, вода тихо двигается, все отражается, нет суеты, нет этого ощущения, что ты должен куда-то бежать. Ты просто стоишь и смотришь. Я пару раз ловил себя на том, что могу так стоять минут 20. Просто смотреть. Без музыки, без телефона. И в какой-то момент у меня в голове появляется странный вопрос. А почему я раньше так не делал? Почему у меня все время было ощущение, что если ты не двигаешься, ты теряешь время. Почему я всегда куда-то спешил, даже когда не было нужды? Рассветы тут тоже особенные. Солнце выходит из-за моря, небо меняется каждые 5 минут. Ты смотришь и понимаешь, что это не картинка для туристов. Это просто обычное утро для города.
и от этого еще сильнее цепляет. И потом ты едешь в спальный район, и магия вроде бы заканчивается. Панельные дома, серые, местами уставшие, дворы, как во многих постсоветских городах, ничего открыточного. Но даже там Владивосток умудряется удивить, потому что дома стоят на сопках, и ты можешь выйти из обычного двора, и перед тобой вдруг открывается вид на море, или на бухту, или на мост вдали. И ты стоишь и думаешь: серьезно? Вот здесь город не идеальный, это видно сразу. Где-то обшарпано, где-то старо, где-то неудобно, но он честный. Он не пытается быть тем, кем не является. И, наверное, именно в этом его сила. Я понял, что мне больше не хочется идеальных мест. Мне хочется настоящих, где есть и красота, и усталость, и жизнь. И Владивосток, он как раз такой. Еще одна вещь, которую я вообще не ожидал во Владивостоке, это климат. В голове у меня, как и у большинства на Западе, Россия всегда была про снег и минус. Типа всегда холодно, серо, и ты постоянно мерзнешь. А тут все не так. Лето здесь влажное, реально влажное. Часто идут дожди, туманы накрывают город так, что иногда соседний дом не видно. Август вообще отдельная история. Тайфуны. Я первый раз в жизни пережил тайфун и такой: стоп, я точно в России. Ветер, дождь стеной, все шатается. Никакого русского снега. Осень зато просто шикарная. Сухая, солнечная, теплая. Леса вокруг становятся желтыми, красными, какими угодно, только не серыми. Зима тоже странная для моих ожиданий. Часто без снега. Солнечно. Но ветер такой, что пробирает до костей. Температура вроде не экстремальная, а ощущается жестко. И я каждый раз ловлю себя на мысли: если бы мои друзья это увидели, они бы не поверили. Потому что у нас на Западе Россия — это всегда вечный минус. А тут совсем другая природа, другой ритм. И вот что меня добило окончательно: дикая природа рядом. Не часами ехать, не планировать поездку. Просто рядом. Ты садишься на обычный автобус, доезжаешь до конечной, и все. Тайга. Реальная. Тропинки, деревья, тишина. Или сел на катер, и через какое-то время ты на острове. Дикий пляж, чистая вода, почти никого нет. Я стоял там и думал: у нас за такое платят бешеные деньги. В Европе или в Штатах, если у тебя рядом с городом такая природа, это либо заповедник с правилами, либо место для богатых, либо ты едешь туда очень далеко. А здесь это просто часть жизни. И вот тут у меня снова возник тот самый вопрос, который Владивосток во мне постоянно включает. Почему я раньше так не жил? Почему я считал, что нормальная жизнь — это бетон, шум и бесконечная спешка? А тут ты живешь в городе и в любой момент можешь оказаться в тишине. И это честно меняет голову. Где-то к середине моего пребывания во Владивостоке я вдруг понял, что со мной что-то происходит. Не резко, не как озарение, а тихо. Я просто начал ловить себя на других мыслях. Я стал думать о сне, о том, выспался ли я, о воздухе, вышел ли я сегодня просто пройтись. О тишине, о том, что можно не включать ничего в наушниках и просто идти, о еде не на бегу, а нормально, о разговорах не ради пользы, а просто так, о море, даже если я на него просто смотрю издалека. И тут меня накрыло простым вопросом, от которого даже немного не по себе стало: а почему я раньше так не жил? Почему у меня всегда было ощущение, что если ты не бежишь, ты отстаешь? Что если ты не доказываешь что-то миру, ты проигрываешь? Что жизнь — это список целей, галочек и впечатлений, которые надо заработать, а не прожить. Во Владивостоке это все как-то само отпустило. Никто тебя не толкает. Ничто не орет «давай быстрее». Город не требует от тебя быть кем-то. Ты просто есть. И этого достаточно. И вот тогда я окончательно понял: Россия оказалась вообще не такой, как в новостях. А Владивосток — это вообще отдельный мир.
Не страшная страна, не мрачная картинка, а живой, морской, красивый город. С ветром, с туманами, с портом, с сопками, с характером. Про него на Западе почти не знают. Не потому, что он плохой, а потому что Россия там всегда показывается упрощенно, плоско, без деталей, без воздуха. И я честно думаю, если бы мои друзья из Штатов оказались здесь хотя бы на неделю, они бы перестали говорить половину глупостей, которые я сам раньше говорил про Россию. Просто потому что реальность очень быстро все расставляет по местам. Я приехал сюда на время. Я это помню. Я себе это повторяю. Но чем дольше я здесь живу, тем чаще ловлю себя на странные мысли. А почему мне все меньше хочется уезжать? В следующий раз я хочу рассказать про людей, про местных, про то, как они общаются, как дружат, как относятся к чужим. Потому что именно в этом, кажется, и кроется самый большой сюрприз Владивостока.